Пресная вода и соленая вода. Например, как это можно применять в Украине? Днепр впадает э, в Черное море, правильно? и в непр пресная вода, там соленая. И при смешивании этих вод выделяется очень большое количество энергии, которое, в принципе у нас никто не использует. Но если поставить между одной водой э, э, и второй мембрану, то за счет астматического давления вода будет проходить через мембрану и создавать определенный поток, который, из которого можно забирать энергию. То есть, то есть благодаря тому, что смешивается пресная вода и соленая вода, можно получать довольно много энергии. Это экологический вариант развития событий. Есть и куча других вариантов. Например, ну это не совсем с нашего университета, но, например, можно использовать полупроводники. Полупроводники, например, используются для того, чтобы э, развернуть соединение. То есть создается определенная пленка полупроводника, которая получает определенное количество света в определенном диапазоне. И тогда выделяется энергия, и, на, и, это, и это количество энергии достаточно для того, чтобы расщеплять соединение. Сейчас эта технология, например, используется в самом моющихся окнах, так сказать. То есть из ряда свет падает на окна, и благодаря тому, что свет поглощается немного стеклом, которое на окнах, эта энергия, которая поглощается, потом выделяется, и все, что прилипло к окну, оно будет просто расщепляться. Поэтому уже больше не невыскорее поксавят такие окна и больше не используют таких людей, которые там лазят и и мой их измен. Фантастика. Фантастика. Сейчас в мембранах что? Больше приоритетная какая на химии или биология? или это зависит от спроса на неорганические или органические? Я скажу без разницы. Кто-то не был, есть все-таки перекрытие наук, или как называется. На стыке наук, да. Потому что, например, биологи найдут в себе работу, например, в мембранах в медицине. Хоть я и химик, и инженер, но я, я тоже попал в медицину. То есть, в принципе, тяжело предугадать, где ты, наверное, будешь работать. Но, тем, тем не менее, например, если ты биолог, то тебе будет легче работать, например, с мембранами, которые в медицине что мембраны, мембраны можно с помощью их не... сколько користов мембран можно регулировать, то можно регулировать мембраны так, что там можно в них растить разные клетки. Естественно, можно сделать еще раз, Можно сделать разницу политические структуры в середине мембраны. Соответственно, клетки будут разного диаметра, у них будет раз... разный доступ к единому и так далее. И поэтому можно создать, например, у нас есть человеческая кость. Человеческой кости есть какая-то вот губчатая структура. Причем губчатость кости, я могу, конечно, ошибаться. Более большая э, на поверхности и, бо и кость более плотная ближе к э, костному мозгу. Я просто ты знаешь, биологию, я этот прав или ошибаюсь? Но более-менее. С помощью мембраны можно создать приблизительно такую же структуру. Можно на них посеять клетки, например, и клетки будут потом, например, если сломалась кость, можно там поставить мембрану полимерную, и можно посеять клетки, и постепенно они создадут такую костную структуру. Это один из примеров. Очень много мембран используется а в энергетике. М? Организм на это деньги? А вот это вот одна из главных проблем, с которой борется. То есть организм обычно помещает все народные тела как и эторваевые. Это, кстати, можно использовать кстати, для наращивания определенных сосудов. Например, недавно очень интересный проект был, что у тела вживляли трубку, которая была полностью бионесовместима, то есть организм ее воспринимал как инородное тело. Соответственно, на этой трубке начиналась иммунная реакция. Эта трубка начинала обрастать ткань, которая должна была отделить эту трубку от всего организма. И потом, поскольку эта ткань уже наросла на трубке, это все вынимается, эта трубка снимается, и поэтому у нас, у нас получается идеальная трубка, которая была создана из твоего же тела, которая полностью берет с своим телом. И ее можно использовать как сосуд, например, кровяной сосуд, который будет идеально биосовстим и идеально подходит для твоего тела. Когда тебя народное на тебя телевизор, что здесь такое? На самом деле оно не все так страшно, как на самом деле.